Здравствуй, Алекс. Привет, Меня видишь? слышно? Да. Хорошо, давай. Ты командуй теперь сегодня. Ну давай подождем еще немножко, там пару минут, пока Давай, мне давай уже, наверное, под... да, давай. начнем. Потихоньку начинаем. Ну тут только один зритель, ну ничего. So, just a sec. Okay. Well, ladies and gentlemen, I welcome you today to our, I believe it is the fifth meeting of our philosophical slash psychological discussion. Today, we are gonna talk a little bit more about a little more towards philosophy. Perhaps a little bit also about psychology, because I believe this subject also has quite a lot of psychological elements to it. And today, our topic is the nature of time, which actually is, from a personal perspective, my first philosophical subject that I've actually studied. And that was actually a topic that got me into philosophy to some degree. So metaphysics is the broad subject today, and I believe before we get into what the nature of time is and all the details, I think it would be wise for us to firstly discuss what metaphysics is at all, because I don't think we've really discussed these matters in the previous discussions. So the concept of metaphysics, briefly, I'll ask you a question then, but I just want to give the audience a brief explanation or definition of metaphysics. Metaphysics is basically the science of essence to some degree. Furthermore, it also interprets physical equations, which is actually in the name itself, meta. Physics above physics or beyond physics. And you can also look at it that way by saying that metaphysics is actually the first science, if you want to be an Aristotelian, right? In his work Beta and Kappa, for example, he named it as the first science of all things. Further, metaphysics also questions the basic natures of reality. Questions the reality of the universe, and also what are the basic things, or what are the basic kinds of elements that make up reality. Fundamentally, you can go back to the ancient Greek times. Those were the first philosophers, such as Thales or any other pre-Socratic philosophers, Parmenides, Heraclitus, and so on and so forth. They raised the first, I would say, first scientific slash philosophical questions, because fundamentally all sciences come from philosophy. So you can also argue that metaphysics, historically speaking, used to be to some degree a threat to Christianity or towards religion in general. For example, there was a King Honorius, I believe, King Honorius III. He opposed metaphysics as a whole, quite straightforwardly, saying that it was a threat to the Christian doctrine. Why? Because metaphysics essentially questions the basic nature of reality, and as we all know, Christianity has its own form of reality, and therefore metaphysics had to operate within the Christian confines, so to say. So I think that was sort of the brief overview of
metaphysics, and now specifically time. Some of you might ask why we, or why I have chosen for that matter, the nature of time. I believe the nature of time is a subject that hasn't been really discussed historically. You could argue that it has been, and it was true, but it hasn't been the question of nature of time hasn't been raised to a level where everyone was involved in it, and it hasn't been certainly discovered, or no, better said, it the nature of time hasn't been fully analyzed to its full capacity, put it that way. So, and I believe that nature of time is a concept that affects us all, essentially. We are obviously unconscious with regards to this nature, but that's why I chose this topic today. And I would like to also note that this topic is quite an old topic. It was started already in the ancient Greek times. The first two theories, there was the A theory and the B theory of time. There was a debate between Parmenides and Heraclitus. Parmenides held the B theory, which was the notion that the nature of time essentially, there was no distinction between the past, the present, and the future, while Heraclitus held the position that the time was a psychological flux in itself. So, meaning that there was a particular flow of time, the past, the present, and the future. So, then there was also a big question back in ancient times, and of course, evolving with time later on. When was the first time? When was the first instant of time? Which was then eventually the theory of Max Planck, the Planck era theory, which was the notion that the first instant held the position of 10 to the power of minus 43, which was the smallest instant that you could start. And of course, you could also debate with the Big Bang, the Big Bang theory. When did that evolve, and the division of time, and so on and so forth. But I'll spare all of this for now. Vova, what do you make of time? Like, what is the nature of time for you, essentially? Like, what is time? Very basic, easy question, but maybe a difficult answer to bring up. Ну, еще раз добрый вечер всем. Спасибо, Алекс, за вступление такое, очень основательное, очень научное. Вот, поскольку, ну, это все очень важно, что было сказано, но поскольку нас смотрит аудитория более, мне кажется, неподготовленная в плане терминологии, допустим, каких-то сложностей и нюансов философской теории или особенностей, нюансов физики, допустим, которая тоже изучает феномен времени. Давай попробуем максимально, я упрощу, немножечко добавлю к тому, что ты сказал, и затем приду к ответу на твой вопрос, что такое время в моем понимании. Ну, вообще, для чего вообще нам нужно рассматривать метафизику сегодня? Ты вот начал с того, что дать определение метафизики нужно. Почему метафизику важно рассмотреть? Зачем мы об этом вспомнили? Потому что именно в рамках метафизики впервые начало изучаться время, пространство, бытие. Метафизика – это была та именно философия, первая, да, еще вот в том виде, которая создавалась в древнем мире и в рамках которой мыслители тех времен создавали вообще теорию, формулировали понимание вообще обо всем, что нас окружает, пытаясь объяснить те явления, с которыми они сталкивались. Вот поэтому мы вспомнили про метафизику вообще. Да? С греческого, напомню, что метас, физикос, да, переводится как то, что над природой или за пределами находится. Да, мета над, фюзис, да, это природа. То есть они стремились изучить природу как бы взглядом
извне охватить максимально ее со стороны, для того, чтобы объективно, насколько это возможно, дать представление, определение тех явлений, которые были. И среди всех проблем, вопросов, которые волновали людей с давних времен, ну, а именно с времен зарождения, развития уже более-менее серьезной именно философской теории, были категории времени и пространства в том числе. Отвечая на вопрос твой, что такое время для меня, как, в принципе, если бы я объяснял это кому-то из своих учеников или студентов, ну, во-первых, надо было бы сказать, что время является одним из основных свойств или неотъемлемых атрибутов материи. Потому что именно в рамках материи мы рассматриваем категории, то есть сложные понятия, да, времени и пространства. Чтобы понять время вообще, очень важно рассматривать его в паре, хотя бы минимум, в паре с другой категорией философской, с пространством. Пространство и время – это вот такая пара, которая очень хорошо друг друга дополняет, объясняет, демонстрирует и показывает. Это не моя придумка и не моя прихоть. Дело в том, что даже в философии, в метафизике традиционно с древних времен тот же Парменид, о котором ты вспоминал, и Зенон в том числе, и Секст Эмпирик, представитель школы скептиков, да, они изучали эти понятия, категории. Ну, делали, правда, это отдельно. Допустим, Парменид и Зенон, ну, особенно Зенон, Парменид больше о бытии рассуждал, как в таком базовом понятии, что это такое. А именно Зенон изучал понятие пространства. Он как раз разработал апории, так называемые парадоксы, да, в которых он показывал некие такие парадоксальные ситуации, да, что может произойти, если пространство мы будем до бесконечности делить. То есть он стремился доказать с помощью вот этих апорий, то есть парадоксальных задачек, таких придумок, мысленных экспериментов, что движение не существует, потому что пространство можно делить до бесконечности. Но это он делал только с пространством. Время он там не рассматривал вообще. А вот Секст Эмпирик, представитель школы скептицизма, он то же самое, такие же апории проделывал, но как раз со временем. Mm-hmm. То есть он там время делил до бесконечности, указывая на то, что, ну, по сути, нету времени как таковое, что это понятие субъективное, складывающееся только в голове у самого человека, да, ну, так как и пространство, и время, да, оба эти философа доказывали, что их объективно не существует. А для чего они это делали, вы можете меня спросить. Они это делали для того, чтобы доказать, во-первых, то, что бытие является вечным, никем не созданным, неизменным, постоянным, никем не сотворенным, ну, то есть, по сути, вот таким неким застывшим явлением. И для того, чтобы доказать, что действительно бытие неизменно, вечно, нету там движения никакого, изменений, вот они показывали все это дело с помощью вот подобных парадоксов. Другой вопрос, является ли это или являлось ли это истинным. Практика последующих столетий, даже тысячелетий, доказывает, что скорее нет, чем да. Поэтому сегодняшний день сейчас, говоря о определении, нет единства какого-то однозначного в плане характеристики, допустим, вот такой раз и навсегда данной, как времени, так и пространства. Но, тем не менее, за последние столетия выработалось на данный момент, вот сейчас, к нашему моменту, к нашим дням, две позиции основные, базовые.
научные, философские, да, и так далее. С одной стороны, мы говорим о субстанциальном подходе, так называемом, который лежит в основе классической механики. Да, это взгляд Исаака Ньютона на пространство и время. Напомню, что с точки зрения вот этого подхода, время – это что-то такое, что является постоянно движущимся, приводящим к необратимым изменениям. То есть это некая субстанция сама по себе, существующая, которая приводит к безвозвратным изменениям в пространстве. То есть это, можно сказать, можно представить в виде линии, да, какой-то вот, по которой движется некий объект. Вот он прошел в определенном направлении свой путь, и все, обратно он вернуться не может. Ну или, допустим, с этой же точки зрения, да, время можно представить как, ну, скажем, стояла ваза на столе, да, мы ее толкнули, она упала, разбилась, все. Это результат. То есть мы можем просто щелкнуть пальцами, сделать так, чтобы ваза обратно собралась, восстановилась по кусочкам, склеилась, да, и стала обратно в том виде изначально, в котором она была до того, как она упала и разбилась. То есть получается, что вот с точки зрения вот подобной позиции, да, вот время – это некое такое свойство бытия или атрибут материи, да, который приводит к безвозвратным изменениям. Можно тут же добавить и определение, которое давал Кант. Что такое пространство, что такое время. Кант говорил о пространстве как свойстве внешнего созерцания человеком, да, за внешним миром, потому что пространство определяет конкретные границы, создает некую упорядоченность объектов, которые мы видим вокруг себя. И вот так мы можем видеть, что пространство, да, включает в себя, допустим, то, что мы видим. Если мы в комнате находимся, как мы понимаем, что это определенное пространство? Во-первых, оно ограничено чем-то, да? То есть есть там, если мы в комнате, есть стены, есть там окно, это уже пределы границы. Uh-huh. Там есть потолок, есть пол. То есть пространство имеет определенные измерения, да, свои. Как правило, пространство рассматривается как трехмерное. То есть, что это? Это вертикальная линия, да, вверх-вниз, это горизонтальная линия лево-право, да, и направление вперед-назад, да, спереди-сзади. Вот трехмерно. В геометрии, допустим, да, это как оси обозначаются. Ось абсцисс, ось ординат и ось аппликат. В стереометрии, да, мы об этом говорим, в таком разделе. Вот. То есть мы, благодаря тому, что имеем вот эту некую системность в пространство, которое, из которого состоит пространство, некое соотношение этих предметов, мы ориентируемся, да, что мы тоже занимаем во всем этом какое-то место, как-то соотносимся вот со всем остальным, что нас окружает. Там мебель какая-то стоит где-то, что-то висит на стене, где-то там еще там что-то, кто-то находится, ходит, и мы, соответственно, тоже выбираем и понимаем, да, вот, какое наше место. Но что касается времени, Кант говорит о том, что время – это свойство внутреннего самонаблюдения человека. То есть он относит время к неким субъективным свойствам человеческого сознания. Получается, что отсюда во многом понятие времени становится, начиная вот с Канта, наверное, в большей степени, понятие времени становится более психологичным. То есть получается, что время воспринимается и понимание, восприятие, да, это как некое ощущение наше, внутреннее чувство, да, того, что что-то меняется. То есть, по сути, с этой точки зрения, время – это
внутреннее чувство изменений каких-то наше, человеческое. Но тут возникают такие моменты, да, что, ну, по сути, вообще, если отвлечься от психологического аспекта, который, конечно же, имеет место, время каждым человеком может восприниматься, даже одним и тем же самым человеком может восприниматься по-разному. Когда-то время, кажется, да, бежит быстро, и вроде бы там человек провел где-то там неделю или месяц в каком-то месте, допустим, он поехал путешествовать, да, но ему там настолько было классно, интересно и здорово, что он, как говорится, да, показалось, вот только вот как будто вчера приехал, да, уже пора домой возвращаться. Так быстро время пролетело. Или наоборот, да, когда вроде бы не так уж и долго там человеку надо подождать. Допустим, пошел человек на прием к стоматологу, да, зуб лечить. Ну и пришел заранее, там, допустим, да, в назначенном времени. И ждет вот это вот ожидание, кажется, что вот эти там какие-то 10-15 минут тянулись там, я не знаю, полчаса, час, или так же, как вот студенты, да, там, перед экзаменом, да, или после экзамена, когда ждут результат, когда там сдали, да, и вот томительное ожидание с тревогой, которая сочетается, кажется, что время так долго тянется, хотя там, ну, на самом деле, какие-то полчаса или час, а кажется, как будто там целая вечность прошла, да. Жизнь перед глазами пролетела несколько раз, там, да, что-то вспомнилось. То есть вот с этой точки зрения, с психологической, время действительно проявляется как наше собственное вот это ощущение изменений. Но вообще лично для меня все-таки время означает в целом какие-то внешние изменения. Это я сторонник тех мыслителей, которые говорят о том, что время характеризует любое движение, любые изменения внешнего объективного мира. Вот если так. Поэтому сегодня, ты знаешь, основной дискуссионный вопрос, который вот имеет место быть и в науке, и в философии, это, ну, наверное, два таких момента, даже не основной, а два дискуссионных таких вопроса. Первое, вот пространство и время, они существуют, длятся и раскрываются как-то вне нас и независимо от нас, сами по себе. То есть являются ли они вот этими объективными, независимыми субстанциями? Или же пространство и время – это все-таки формы, при помощи которых наше сознание упорядочивает, да, наш собственный опыт через органы наших чувств. Вот такие моменты, да, вот даже сегодня по этому поводу до сих пор продолжается научная и философская дискуссия. Все-таки пространство и время – это что-то само по себе существующее, которое… Ну, независимо, да, от нашего желания восприятия есть. Или же это все-таки вот исключительно свойство нашего сознания, да, благодаря которому мы как-то способны упорядочить вообще то, что нас окружает. Yeah, that was actually a question I was, or a further point I was going to mention regarding whether time is interconnected with change or not, or whether change is dependent or independent from time and vice versa. That would be the Aristotelian principle, actually, where he asserted, like you just said, that time depends on change and vice versa, right? If I understand correctly, that change, or that time cannot exist without change. Нет, не то чтобы так, нет. Время и изменения – это две неразрывные категории, то есть вообще подобно тому, как пространство и время, ну, теоретически можно рассматривать отдельно, но тогда, ну, мы к этому еще чуть позже, надеюсь, придем, если успеем, то есть их можно отдельно рассмотреть, но изменения и время, это по сути, они, ну, идут вот так, бок о бок, потому что именно о изменениях или именно изменение и какое-либо движение указывает на существование времени вообще, как такового.
Время само по себе, каким образом мы тогда можем вообще говорить о каком-то времени, если мы не видим изменений и движения как такового? Тогда такое время. Ну, допустим, я сейчас, извини, чуть-чуть еще. Какие-то твои ответы или вопросы, скажу, что, ну, чаще всего для человека время это что? Это то, что, ну, там, показывают часы или календарь. Да, вот, допустим, часы показывают, что было 6 часов, а сейчас стало 7, или там было 7 часов, сейчас стало 8 часов. Ну, вот это оно и значит. Вот стрелка по циферблату ходит, вот оно и время. День-ночь, да, там. Но, по сути дела, часы вообще никак в непосредственном смысле часы не отображают времени. Как бы это странно ни звучало. Часы – это, во-первых, человеческое изобретение. Человек это создал специально для того, чтобы просто как-то показывать для себя, отмечать те изменения, которые он замечает вокруг себя. То есть это некий просто такой прибор, который работает с помощью определенных или микросхем, ну или как раньше, там шестереночек, да. И по сути его принцип работы, да, это отображать взаимные изменения и перемещения объектов относительно друг друга. Как минимум, да. Но само время, часы, ну, по сути, они непосредственно время не отображают никак. Это условно просто обозначение, чтобы каждый человек понимал, да, вот, что изменилось. Каким образом понять, да, вот эти изменения. То есть речь все время, когда мы говорим о времени, на самом деле мы прежде всего, как я считаю, говорим о изменениях. В другом случае, ну, мне кажется, о времени помыслить как-то сложно. Наверное, все-таки это далеко не все свойства времени, конечно же. У времени есть еще свойства, помимо того, что это изменение. Но мне кажется, изменение – это самое главное его свойство. А как ты думаешь? Изменение. Okay, so, yeah, for the most part, I would probably be in agreement with you, but you mentioned that the clock or the creation of clock is nothing but a pure creation or an invention by people. Mm-hmm. But I think, well, you also argued that time is not really time, but rather change. Or like we would notice the change, or like time is there for us to detect and notice the changes in nature. If that's how I comprehend it, не только в природе, это в принципе это то, что помогает нам замечать и указывать на определенные изменения, на движение как таковое. Движение, изменения для меня суть одно и то же. Любое движение это определенные изменения. Любые изменения содержат или происходят на основе движения в какой-то форме. Okay, yeah. But don't you think it's also maybe, or the reason why we have clocks is primarily because we need a system where we can regulate our circadian rhythms, our biorhythms, because I think without a structure of time, we don't really function properly, or does our body... Мы нуждаемся в этом, но это же все придумка человека. Что ему надо что-то там организовать. И вот для того, чтобы ему организовать, человек и придумывает различные приборы, различные там, часы, хронометры, барометры и все что угодно. Потому что ему надо упорядочить, организовать и контролировать то, что он меняется. Как-то влиять на это. Потому что раньше, когда часов не было, человек ориентировался ну, просто по естественному движению солнца, да? Как и вся природа ориентирует. То есть понятие каких-то там ритмов циркадных, нецеркадных, этого не было ничего. То есть человек как дитя природы точно так же жил, как и все живое, да, ориентируясь на естественные ритмы движения солнца, да, день-ночь. Или там, допустим, изменение погодных условий, когда там приходило
зима или лето, да, и так далее, то есть ориентируясь по этому. Поэтому, понимая, что вот это, наблюдая за всем этим, изменениями, да, опять же, ключевой момент, за изменениями, которые происходят вокруг, желая как-то вникнуть и понять, по каким принципам эти изменения происходят, и можно ли как-то на это влиять или как-то помочь себе приспосабливаться более эффективно, человек, естественно, начинает вникать и придумывать всевозможные способы это делать, одним из которых являлось изобретение различных приборов, в том числе и часов. Да, часы – это действительно одно из величайших изобретений человека, которое действительно призвано помочь ему хоть как-то ощутить спокойствие над тем, что он может время контролировать. Но это очень условное выражение – контролировать время. Контролировать время мы можем формально только, да, глядя на часы, говоря о том, что ага, сейчас там 8 часов вечера, мне пора там, допустим, заняться спортом. А там сейчас уже там 10 часов вечера, мне пора идти спать ложиться. Я ставлю будильник, допустим, потом на 6 утра, потому что мне нужно встать пораньше. И создается таким образом ну, некое подобие того, что мы контролируем время. Но мы, это не значит, что мы можем прямо время контролировать, да, вот управлять им. Нет, мы временем не управляем. Скорее, оно нами управляет больше. А это условно просто мы можем как-то организовать свою деятельность для того, чтобы в определенные моменты делать то, что нам необходимо. Таким образом, удовлетворяя какие-то свои потребности, желания, развиваясь как-то там, да, и так далее. То есть просто организовать свою жизнедеятельность более разумно как-то. Вот в чем помощь и задача тех же часов. Но контроля над временем нет. Более того, я тебе даже больше скажу. Вот вспоминая о тех двух дискуссионных вопросах, да, которые я говорил, когда по второй теории, да, вот, или второму вопросу, что пространство и время – это субъективные такие вот свойства, да, сознания, с помощью которого там, мы воспринимаем внешний мир, там, изменения, которые происходят. То есть, да, действительно, вот, сторонники этого подхода говорят, что вот, люди, допустим, с определенными заболеваниями, они вот теряют чувство времени, теряют чувство пространства, да, они не могут ориентироваться в пространстве. Это как? Ну как, вот, допустим, потеря ориентации в пространстве, да, человек не может на ногах стоять, не понимает, куда ему идти, да, допустим, где он находится сейчас, что его окружает, может путать предметы. Путать даже людей с предметами, да, вот очень хорошая работа, рекомендую к ознакомлению, классическая такая, но в то же время достаточно простая для неспециалистов, Оливер Сакс, его работы, да, о том, как перепутал, да, жену с шляпой и хотел жену одеть на голову. Ну, то есть, как бы это смешно, не смешно не было, но есть ряд психических и нейрологических расстройств, заболеваний, когда поражаются определенные участки головного мозга, и у человека возникают подобные расстройства. Так же, как и по временем, с временем, да, то есть человек может, не может связать там какую-то хронологию, последовательность событий, что там было сначала, что вчера, что было позавчера, или когда вообще что-то произошло, да, там, то есть не может даже события хронологически связать между собой или сориентироваться во времени каким-то образом. То есть, по сути, для них, для некоторых даже из них, время может вообще как бы остановиться, да. И пространство тоже они могут воспринимать, точнее, не воспринимать как непрерывность какую-то.
а как вообще что-то совершенно другое. Вот, но все-таки сегодня можно вот смело утверждать, что ну, научная медицина и та же ну, нейрология, да, которая изучает мозг, открыли определенные участки головного мозга, центры, которые отвечают как раз у нас и за пространство, и за время, ориентации, да, во всем этом. И даже известные вот различия между восприятием пространства и времени у мужчин и женщин. Ну, то есть это достаточно хорошо изученный вопрос сегодня. Поэтому... Нельзя все просто сводить именно в плане времени и пространства, как исключительно к психологическому, да, свойству сознания или свойству мозга. Несмотря на все то, что мы видим в плане опыта различного, здорового, условно говоря, там, или нездорового восприятия пространства и времени, то есть это не означает, что пространство и время не существует независимо от человека. Они все-таки существуют самостоятельно, да, независимо от того, воспринимаем мы это или не воспринимаем. Okay. So then basically, or not basically, but the two theories, the A theory and the B theory, which I mentioned earlier, which is the A theory by Heraclitus, who asserted that time is nothing but a psychological flux, and Parmenides, who said that there is no such thing as a psychological flux, that there's no past, present, and future. How would you, like, what do you make of it? Why do we need then to discuss the past, the present, and the future? Like what? It's hard to formulate the question, actually. Do we need to divide time? Do we need to have the past, the present, and the future? Or like, because if all events occur, right? Because they all occur, like whatever. If A event, B event, C. Ну, вообще, can we just, like, yeah. Mm-hmm. Вообще, то, что ты сейчас говоришь, на научном языке называется дискретностью времени. То есть, это значит, что дискретность времени – это как раз вот когда мы делим как бы время на какие-то отрезки. Вот как ты говоришь, в самом упрощенном и распространенном варианте, да, это прошлое, настоящее и будущее. На самом деле во времени объективно ну, этого не существует. То есть время не делится никак. Делением времени как раз вот занимался до бесконечности Секст Эмпирик, чтобы показать парадоксальность того, что ну, времени как такового нет. Да, если мы начинаем его делить, то получается, что его нет. А действительно, тут в этом смысле более правым, мне кажется, является Гераклит, который говорил о том, что все течет, все меняется, да, и в одну реку нельзя войти дважды. Время – это постоянный поток, непрерывный. Это поток движения и изменений. Но, с другой стороны, для чего человек делит время? На прошлое, настоящее и будущее. Но мне кажется, как минимум, опять же, потому что человек существует в определенной пространственно-временной модели. А пространственно-временная модель предполагает, что соотношение предметов, объектов, определенную систему, в рамках которой сосуществует бесчисленное, ну, огромное, как минимум, количество, да, или множество различных предметов материальных. Поэтому человеку важно, чтобы в полной мере осознать, что изменилось, как происходил этот процесс, происходит сейчас, или что может произойти еще, то есть в рамках вот этой системы. То есть, опять же, смотри,
мы не можем здесь в чистом виде только время рассматривать. Тут обязательно будет и пространство всегда. Потому что любые изменения и движения, любое действие времени происходит только в пространстве. Если нет пространства, то ну, нет и времени. Это пустота, понимаешь? Поэтому человеку важно, чтобы как-то структурировать свой собственный опыт, чтобы как-то упорядочить его. Человек делит время. Чтобы, может быть, более понятно было, что такое пространство и время с этой точки зрения. Допустим, ну, есть две метафоры на эту тему. Первая метафора, да, вот иногда сравнивают пространство с некой точкой такой, с, ну, скажем так, шар хрустальный, да, в котором вот, ну, допустим, там какой-то, какие-то домики, там объекты какие-то, да, вот как у сувенирные есть шарики. Вот там вот, да, вот, вот это вот в этом шаре, вот этот объект содержится, и все. И там ничего не происходит. То есть движения там никакого нет. Вот это чистое пространство. Ну, может быть, не совсем понятно, вот поэтому есть еще вторая метафора, да, которая говорит о пространстве, как о фотографии. Вот просто возьмите любую фотографию и посмотрите. Вот это вот отображение чистого пространства. Там нет никакого движения, нет никаких изменений, да. На фотографии есть определенная система, где отображено, где каждый какой-то предмет, объект на каком месте находится. Даже можно взять там фотографию семейную с друзьями, там, с одноклассниками и сказать, там, когда мы показываем, да, что вот смотри, там, да, а я вот нахожусь вот здесь, вот, третий справа, это я вот улыбаюсь. А вот это вот первый слева, это там такой-то мой знакомый. А вот там вдалеке видишь вот это вот, это там, допустим, наш новый автомобиль стоит. А вот там вот еще, да, вон дети играют. Вот, ну то есть, понимаешь, да, вот фотография просто, это то, что запечатлело определенный момент времени, выдернуло его как бы из реальности, да, и зафиксировало. Ну, времени там нет. Осталось только одно пространство с его соотношением, да, различных предметов. Время же в этом смысле, да, по первой метафоре, там у нас был шар, а теперь мы просто можем представить, что есть забор, да, в нем есть дырка, ну или там замочная скважина, через которую мы можем смотреть и видеть, допустим, какое-то пространство, где что-то происходит, допустим, какое-то место, где что-то происходит. Там люди ходят, носят там какую-то мебель, что-то делают там, о чем-то говорят, да, какие-то происходят там действия. То есть что? Изменения происходят какие-то. Сначала там стоял, перешел в другое место, появился кто-то еще, кто-то ушел и так далее. Это по первой метафоре. По второй метафоре, допустим, ну, если эта фотография была в первом случае пространство, то во втором случае, да, это будет, ну, допустим, видеофильм, кинофильм какой-нибудь. Ну или мультик, когда там мы видим определенные изменения, движения происходят, да? То есть там какой-то сюжет разворачивается, какой-то замысел авторский, режиссерский, там какая-то кульминация, развязка есть, итог, да, там и так далее. То есть вот это, можно сказать, такие аналогии, метафорические. Поэтому, возвращаясь еще раз, для чего человек делит время? Для того, чтобы четко организовать собственный опыт, собственное восприятие того, что изменилось, что произошло, какое-то да, понимание условно, да, когда. Когда эти изменения были? А дальше включается уже общепринятая система измерения времени, которая равняется 24 часа в сутках, да, там определенное количество
дальше, там, допустим, минуты, секунды, или в другую сторону на увеличение пошли, там, сутки, не, ну, несколько дней, несколько суток, там, недели, месяцы, да, там, годы, и так далее, и так далее, и так далее. Потому что по-другому человек просто, ну, не может существовать. Если есть пространство и время, то человеку надо обязательно структурировать это и понимать, какое он занимает и все остальное, что его окружает, место в этой системе. Хорошо. Ну, у меня такой вопрос. Как ты думаешь? Я думаю, well, I think the reason why we have the present, well, the past, the present and the future is primarily like pretty much anyone would say to have a chronological order in life in order to at least sort out the things or the events that we have already under our belt, so to speak, or that have already occurred or that are now happening or will happen in the future. Though the theory of future is actually an interesting one because the future is something that can be connected with the present. What I mean by that is that if you're planning, for example, if, like, I can take an example, if I, like, I hold this pen, right? I have this pen right now, pencil, and I am thinking now in the future I will drop the pen, and I drop the pen. That is automatically, like, just a second ago, it was the present, I was holding the pen, and now it's the past, right? Or vice versa, in the future, the pen was going to lay on the ground, on the table, right? So it becomes an interesting to me with that notion when we say that, for example, if time is eternal, right, meaning that there is no, like, time is just continuous, there is no difference in any particular what would you call it, and like in any particular phase, that would mean that if the past was infinite, so to speak, then there would be no future and there would be no present, because automatically then all of the events that would happen, dropping the pen, washing the dishes, whatever, would mean that it is automatically registered as the past. That's my understanding of the theory of the past. That means that it is already a summary of the past, that everything that we're doing now is already the past. Like all my words that I've spoken is already past. It's done. Да, so it's already like a summary of the past. Ты знаешь, я считаю, что это как раз яркий пример психологического субъективного восприятия времени. То есть если человек считает, что бы он ни сделал, это уже все в прошлом, это его личное субъективное чем-то вызванное, каким-то мотивом или желанием, способ воспринимать, да, время именно вот так. Очень примечательный, интересный есть эксперимент, который предлагает нейролингвистическое программирование, NLP, для того, чтобы понять, в каких отношениях человек состоит со временем. Вот, допустим, можем даже прямо сейчас провести, и наши зрители, слушатели тоже могут попробовать. Представьте, пожалуйста, что вы сейчас, ну, условно, представьте линию времени, и представьте, как будто бы вы стоите на ней, да? А теперь вот, если бы вас попросили показать, где находится прошлое, где будущее, как бы вы это показали, как бы вы это сделали? Well, if like just erasing all of my other thoughts, I would probably say the past is behind me, the present is where I'm standing, and the future is further behind, right? Yeah. That's how I assume most people would respond. Нет, нет, нет. Not all. Это только половина из вариантов того, как люди объясняют. Половина людей так объясняет, что да, прошлое за мной, а
будущее впереди меня, а я в настоящем. А вторая половина людей, не меньшая тоже, говорит о том, что, допустим, прошлое находится слева от меня, а будущее справа от меня, а я в настоящем. Для одних время идет вперед, как бы, да, люди представляют, как будто бы они стоят как бы на линии времени, на самой, да, и двигаются по этой линии от прошлого к будущему. А другие люди, другая половина людей воспринимает время как что-то внешнее, со стороны, как то, что они наблюдают как бы сбоку, да, проходящее перед ними. Слева справа. А теперь, внимание, вопрос, да, как в одной передаче известной говорят. Когда? Зачем вообще это все? О чем это говорит? Это говорит о том, как человек в каких отношениях с временем состоит. Потому что когда человек стоит на линии времени и воспринимает его ну, именно способом то, что прошлое я прошло, а будущее еще впереди, это, можно сказать, линейное восприятие времени. То, что человек считает, что все то, что прошло, оно безвозвратно ушло, вряд ли повторится, да, и, ну, по сути, уже незачем особо там заморачиваться, что там было. То есть все то, что было, я оставил позади себя, да, и смотрю вперед. Вот. Ну, сейчас не будем вдаваться в сильно подробности большие, чтобы не отвлекаться от темы, к чему это приведет и о чем это еще говорит. Вот. Может быть, это как-нибудь в другой раз, как отдельную тему возьмем. Касается второго случая, когда человек как бы за пределами стоит, ну или со стороны, да, на эту линию смотрит, он относится к времени более гибко. То есть он считает, что он видит свою жизнь более целостной. Он не страдает вот такими моментами, когда вот неожиданно вдруг его посещает мысль, господи, там, мне уже 40 лет, а кажется, только я вот вчера вот еще в школу ходил. Кажется, только вчера там еще там бегал, футбол играл на улице с друзьями, где-то детство было, да. Как быстро время летит? Нет, у таких людей, как правило, более полное ощущение жизни. Они более ближе, тоньше способны в моменте, да, проживать вот эту жизнь целостно, понимая, что вот и в прошлом много чего было интересного, я в любой момент могу вернуться к своим каким-то воспоминаниям, да, к своим каким-то таким самым интересным, дорогим моей памяти эпизодам в своей жизни, да, вот потому что человек это оставляет. Он не проходит это, оставляя это позади. Оно здесь. Это как все равно, что я сижу перед столом или за столом, да, где у меня стоят какие-то, допустим, вкусные блюда там, да, или какие-то вот книги, которые лежат. Я в любой момент, да, могу и с левой стороны стола взять какую-то книжку, посмотреть, почитать, положить ее. Также могу посмотреть, а что там дальше, да, еще какие книги меня ждут, или какие там блюда, вкусности еще есть. Но мне к ним надо как-то дойти, потому что, ну, не сразу, да, допустим, если мы условно говорим там о будущем. То есть человек, который воспринимает время, как бы находясь рядом, видя перед собой эту линию временную, он более гибко это время воспринимает. Соответственно, и меньше тревоги испытывает по этому поводу. Соответственно, и меньше заморачивается по поводу того, что было, что есть и что будет. В отличие от того, когда человек стоит на линии времени, и он движется все время вперед, часто человек теряет вот эту связь с моментами какими-то, может быть, важными прошлого. Но не всегда это плохо, кстати говоря. Прошлое не очень хорошее было у человека, если оно наполнено какими-то психологическими там переживаниями, да, но отчасти это хорошо, потому что тогда человек способен забыть об этом, обо всем, да, и не возвращаться. Ну, или минимум, так сказать, возвращаться к тем моментам. Но в то же самое время это и плохо, потому что также и хорошие моменты забываются. Yeah, I think that's actually quite an interesting experiment you just talked about, where half of the people
regard time as something like linear, like behind me, in front of me, and like right now in the center, and others regard time more as like a horizontal line in that sense. And you also said that, if I understand, correct me if I'm wrong, that those people who view the time more as horizontally are the ones who tend to live more in the present, if that's right. Yeah. So those people, those other 50%, more or less, are they also, do they have the tendency to avoid sacrifices, to avoid long-term sacrifices then? Because the idea of sacrifice also, the idea of sacrifice involves a heavy theory of time, right? Because sacrifice is what? It's something to avoid something what's now, like in like this instant gratification, right? And get something in return, something larger in the future, right? So my question then would be, are those people who hold a linear view of time, do they tend more to sacrifice things or not? If my question maybe makes sense. Ну, на самом or not. деле, я, честно признаться, не совсем понимаю, как это связано с восприятием времени человеком. Мне кажется, просто при любых моментах вопрос, готов ли человек чем-то пожертвовать или претерпеть какие-то трудности, неприятности ради того, чтобы чего-то там достичь, я правильно понял, да? Готов ли человек пойти на это, не зависит от восприятия времени. Скорее, наверное, то, как человек, и те, и другие готовы на это идти, но вот скорее вот восприятие времени будет зависеть от того, точнее, влиять будет на то, как человек будет проходить эти испытания. Насколько человек сможет преодолеть это достаточно стойко, уверенно, там, быстро и выйти, допустим, из какого-то негатива, да, и добиться какой-то цели, то есть какими усилиями. Вот лично мне кажется, что вот как раз люди, которые стоят, смотрят на время, видя, охватывая его полностью, то есть условно, горизонтально, да, видя это время, они гораздо легче и проще проходят это все. Они точно так же готовы идти на жертвы. Ну, все зависит от того, зачем это человеку нужно. Да? То есть здесь вопрос мотивов, целей, ценностей. Это изначально выбор человека в пользу какой-то жертвенности там, и преодоления каких-то трудностей ради достижения цели не связано с восприятием времени. Это связано именно с возможностями, желаниями, устремлениями и выбором каждого человека. А вот то, как человек преодолеет эти трудности, насколько ему будет легко, выдержит ли он это все, и как долго он сможет это выдержать, вот здесь уже восприятие это будет влиять. Да. Но не только одно оно. Не только одно оно. Тут много чего еще есть. Но вот это восприятие будет как одно из базовых восприятий. Потому что, допустим, я сейчас хочу еще буквально пару моментов, аргументирую, может быть, продемонстрирую, чтобы понятнее было. Допустим, человек, который движется линейно вперед, как правило, да, он видит перед собой достаточно узкую картинку. Говоря о времени, допустим, если мы условно договоримся, что время это выражается, точнее, да, время в определенных изменениях, которые происходят вокруг человека, то у человека, стоящего на линии времени и видящим его строго перпендикулярно вперед, да, он видит в основном только какие-то вот узкие моменты. Он не видит чаще всего широкой картины, а видит только, допустим, что? Если он пошел на какие-то жертвы страдания, он видит жертвы и страдания. Он фиксирован на негативном опыте больше. И может, если он все-таки умеет ассоциироваться только с позитивом и умеет концентрироваться только на хорошем, тогда, да, он узко будет смотреть только на хорошее.
Но здесь есть риск. В любом случае, любой узкий взгляд на любую ситуацию жизненную, это всегда зыбкая почва, это опасно. Потому что, допустим, вспоминается пример Пифагора, да, когда во время кораблекрушения на палубе там матросы бегают, да, одна только свинья, которую перевозили спокойно грызет свою капусту. Почему? Потому что она не понимает, что происходит, да. Все кругом мечутся, кораблекрушение, корабль там разваливается на части, кто-то прыгает уже за борт, а свинья спокойно стоит и ест свою капусту. То есть, да, тут вопрос в том, что чтобы человек не оказался на месте вот такой хрюшки, да, свиньи, которая вот узко, ну, все же хорошо, я капусту ем, ну, не важно, что там рядом земля горит под ногами и все валится кругом, ну, я-то этого не вижу, я-то вот узко смотрю, вот моя капуста, все хорошо, все прекрасно. А следующий момент, бах, да, и прибило уже, как бы. Вот, то есть вот чем плох и опасен вот такой вот узкий взгляд. Есть, конечно, и свои плюсы, но вот сейчас мы говорим о минусах. А вот более широкий взгляд, да, позволяет людям более стойко проходить какие-то испытания. Потому что он видит изменения, да, то есть время вот это наблюдает, созерцает, более полноценно, широко, замечая и плохие, и хорошие стороны. Но уже следующий момент, опять же, на что человек будет больше внимания обращать, на чем концентрироваться, видя даже эту общую картину. На хороших моментах, даже вспоминая прошлое, имея доступ такой хороший, и к прошлым эпизодам жизни, да, там, может, имея возможность и будущее смоделировать желаемое, позитивное. То есть важно, чтобы человек делал выбор в пользу все-таки концентрации, ассоциации с позитивным опытом, но при этом учитывая негатив. Поэтому как-то так. Mm-hmm. Да. Почему я спросил за счет, well, the reason why I asked about the idea of sacrifice was because you mentioned that those people who tend to see time as more horizontally tend to live more in the present. And what I thought automatically by it was that those people who live in the present tend to prefer instant gratification, instant things, that they live in the present. And that they don't think, or they don't really formulate futuristic plans or tactics or strategies or whatever. That's just so you understand. Жить настоящим – это не значит, что я живу сегодняшним днем. А не думаю ни про завтра, ни про вчера, не вспоминая. Вот, как говорится, да, зачем есть такая поговорка, да, в нашей культуре, что зачем думать о завтрашнем дне, кто его знает, какое будет завтрашнее дно. Да, то есть такой каламбур некий, день-дно. Ну, хотя в Библии сказано вообще, да, о том, что каждый человек должен прежде всего позаботиться о сегодняшнем дне, о хлебе насущном. А даст Бог день, даст Бог пищу. О дне насущном Господь Бог подумает позаботиться. А твоя задача и перед Богом задача заботиться о сегодняшнем дне. Вот такая вот в Библии есть формулировка, да, но здесь имеется в виду не то, что я вот должен быть беспечным, и вот сейчас у меня все хорошо, прекрасно, есть там, допустим, у меня деньги, я их сегодня пойду все потрачу, да, а что я буду делать завтра, будет завтра подумаю. Конечно же нет, жить настоящим не означает действовать беспечно, не означает действовать необдуманно, не думая и не планируя, скажем, своих каких-то действий на будущее, ближайшее или отдаленное. Mm-hmm. Жить настоящим означает и не впадать в ностальгию, все время, да, думая о том, как вот было когда-то хорошо раньше. Кстати говоря, Сенека, по-моему, еще говорил о том, что когда человек чрезмерно думает о прошлом, все время живет прошлым, то человек живет в тоске и унынии. Ну, он имел в виду депрессию. Это значит, что человек депрессией страдает.
либо думать. Да. Когда человек все время мыслями с будущим стремится, это значит, что у него беспокойная душа. Переведя это на язык, да, это у человека хроническая тревога, может, тревожное даже расстройство. Он все время думает, а что будет, если. Ну, вот даже сам подумай, да, вот обычно, когда мы постоянно думаем о будущем, в какой момент? Когда мы все время за что-то тревожимся. Вот именно чувство тревоги заставляет нас все время представлять, рисовать какие-то картины, ожидать чего-то. Что может быть, а может и не быть. Или когда мы все время в прошлом, да, находимся. Когда нам плохо, когда нам грустно. В этом вся и проблема, что пока мы или в прошлом, или в будущем, от нас настоящее уходит, ускользает. А потом мы начинаем возвращаться, да, в настоящий момент, и у нас могут выпадать там целые дни, недели, месяцы. Мы не помним вообще, что происходило в это время вокруг нас. Как вообще получилось так, что там что-то поменялось, еще что-то появилось. Мы этого не замечаем, потому что мы были или сконцентрированы в грусти, в тоске, в депрессии в прошлом, или мы были в тревоге, все в мыслях о будущем, в каких-то тревожных ожиданиях неизвестного. Вот что значит быть в настоящем. Это значит... Не зависать, не завязать ни в том, что было, не убегать наперед, пытаясь догадаться, что там будет. Но это не значит, что нельзя там вспоминать о прошлом, что очень ценно иметь воспоминания, помнить о том, что было. Это всегда с нами должно быть и есть. Это часть нашей личности, наши воспоминания, да? И точно так же очень важно и думать наперед, планировать, моделировать желаемое будущее для себя, хотя бы приблизительно представлять, какая у нас есть цель в жизни, да, к чему мы стремимся, чего мы хотим. Как-то приблизительно хотя бы представить себе, что нам нужно сделать для того, чтобы прийти туда, куда нам хочется. То есть это вот как раз о будущем. Но все равно жизнь, она идет вот здесь и сейчас. По-другому никак. Mm-hmm. Yeah, I think that's definitely a good way to perhaps summarize it, да, or да, perhaps да, конечно. Recap the whole thing. Maybe one last question, would you like to maybe just recap briefly, like just give an overall one last word on the nature of time? Да. До конца природа времени неизвестна на сегодняшний день. Если бы она была известна, мы бы сейчас, во-первых, об этом не говорили, потому что тогда бы мы бы какую-то несли здесь чушь, и банальные вещи всем абсолютно известны. Во-вторых, этот вопрос очень серьезен. Именно этим объясняется то, что до сих пор сегодня изучается природа времени в рамках физики, в рамках квантовой физики и в рамках других серьезных наук. Да, астрофизики той же самой, да, и психологии в том числе, и философии в том числе, и так далее. Вот. Загадка и тайна времени до конца сегодня еще не раскрыта. Но на сегодняшний день мы договорились, как бы условно, да, все человечество договорилось воспринимать пространство и время с точки зрения теории относительности, да, Эйнштейна. Mm-hmm. А именно о том, что пространство, время и материя тесно связаны между собой, и существует возможность при определенных условиях управлять, искажать, менять пространственно-временной континуум. Ну, это тема уже выходящая далеко за рамки философии. Это скорее уже больше к физикам, к этой сфере. Вот. Единственное, что мы можем, да, это ожидать, так сказать, да, и
верить в то, что рано или поздно все-таки эта тайна будет до конца изучена и раскрыта. Так оно и будет, безусловно. Вот. Самое главное, чтобы человечество до этого момента случайно или специально себя не уничтожило. Вот. Будем надеяться все-таки полагаться на здравый смысл. А применительно для нашей жизни, да, природа времени, ну я поскольку как психолог, да, могу сказать, что время для человека играет очень большую роль, значение, зачастую от этого субъективного восприятия времени зависит и самочувствие нормальное человека, да, и его состояние психологическое, насколько он счастлив или несчастлив. Поэтому отчасти, да, для того, чтобы вернуть себе хорошее настроение, вернуть себе какое-то равновесие, ну, надо как-то со временем, с чувством своего времени, ну, проверить, поработать. Посмотреть, да, где же вы на этой линии находитесь и почему. А дальше уже можно с этим поработать. Mm-hmm. Yeah, I think I could... I couldn't agree more, actually, but there was maybe one last question or one last notion. There's been always this talk in the last perhaps 50, 70 years of the time machine, that they want to create a time capsule. How would that physically be possible to create such a machine that could take you either to the present, to the past or to the future? Давай этот вопрос оставим более осведомленным людям, разбирающимся лучше в физических и технических вопросах, возможностей таких. Потому что я не специалист в этом вопросе, я не берусь, не возьму на себя ответственность, не имею права, скажем так, высказывать какое-то авторитетное мнение. То есть мое мнение будет более таким, знаешь, дилетантским, наверное, каким-то таким, совсем непрофессиональным. Поэтому на своем обывательском каком-то уровне, ну, просто могу сказать, как простой обыватель, что, ну, теоретически, да, это возможно, если там, как говорил Эйнштейн, удастся развить скорость, превышающую скорость света. В результате чего возможно, да, уже преодоление, изменение, искажение времени. Ну или, допустим, когда феномен черной дыры существует, когда сверхмассивные тела, объекты, имеющие огромную силу гравитации, силу притяжения, то есть обладая вот такими свойствами, очень большой массой и силой притяжения, тоже способны искажать время. То есть вот эти вот феномены показывают то, что действительно первый вариант со скоростью – это чистая теория, гипотеза. Нигде такой скорости еще не развивалось. Неизвестно, это предположение. А по поводу второго момента – это факт научный, потому что за черными дырами наблюдают и за теми событиями, которые в зоне действия черных дыр тоже наблюдают. Но это уже не тема нашей беседы, то есть это кому интересно, научные фильмы очень хорошие, интересные есть, которые, где объясняются эти феномены профессионалами, да, вот там адресую наших телезрителей туда. Стивен Хокинг would be a good example. Да, в том числе. Many other authors of quantum mechanics and physics. Конечно. So, yeah, I think it's a good way to wrap it up. Да. I would like to thank all the viewers for listening, for following all the theories and hypotheses that we've posed in this discussion. And thank you, Вова, again. Спасибо и тебе тоже, Алекс. Спасибо. For taking your time. Спасибо. So we look forward to next time. Make sure that you follow our posts, our stories, our updates, and we'll see you next week. Да, следите за нашими обновлениями, за нашими сторисами. Вот, вы можете писать также, предлагать в личных сообщениях темы для обсуждения. Еще раз напомню, что у нас клуб абсолютно открытый. Приглашаем всех участвовать в дискуссии посредством, как минимум,
вопросов ваших, предложений. Даже по ходу эфира эти вопросы можно задавать, поэтому вперед, смелее, да, приглашаем также участвовать. Спасибо большое еще раз. Спасибо, Алекс. Спасибо всем зрителям. Спасибо. До следующих встреч. Берегите себя. И да пребудет с вами сила. God bless you. Да. Все, пока. До свидания. Пока-пока. Пока.